Здравствуйте! Интернет-магазин «Умная игрушка» представляет интерактивное волшебное зеркало со световыми и звуковыми эффектами. Это зеркало попало в наши руки из сказки. Оно говорит, а в зеркальной поверхности магическим образом появляется женское лицо. Здравствуй, моя маленькая принцесса. Ты такая красивая. У игрушки несколько режимов. Она отвечает на вопросы, рассказывает историю, играет классическую музыку и определяет, какой же принцессой является собеседница. Хочешь узнать, на кого из принцесс ты похожа? Хочешь задать мне вопрос? Хочешь услышать увлекательную историю? Хочешь немного музыки? Зеркало распознает голос, поэтому управлять им проще простого. Все правила и кодовые фразы перечислены в дневнике принцессы.